Здравствуйте, подписчики и зрители моего канала. Сегодня мы едем в Толнах. Погода солнечная, чудесная, теплая. В общем, вот такая у нас прогулка. Проехали Аганер. Оксана, смотри, как сейчас природа будет меняться. Вот какая сейчас природа. И как она поменяется, когда мы подъедем к Толнаху. Впереди вот горы. Смотрите, какие крутые, да? Там реально крутой спуск. Новички просто не на самый верх заезжают, но все равно для новичка должна быть какая-то более пологая, мне кажется. Что мне нравилось в Геше, там было, кажется, 3 или 4 трассы. Одна тоже очень прямая, вторая как для тех, кто не катался, или для детей. И третья, она разделена на между деревьев, сосен. Тут даже и сравнению не подлежит. Ни горы, ни природа. И сколько озер у нас. Так вот по всей дороге до Толнаха. Везде озера, озера. Небольшие, но на каждой турбазе озеро практически. Здесь сейчас турбазы начнутся. Это впереди, вот это видите, Валек. Это раньше был профилакторий в советские времена, ну типа санатория. Здесь поправляли здоровье работники Норильского никеля. Сейчас это общежитие для вахтовиков. Вот здесь уже, видите, деревья. С Норильска выехали, вообще были одни такие кустики прям сейчас мелкие. По приближению, по мере приближения к Толнаху будет. Да, чем ближе к Толнаху, тем выше деревья. А там за Толнахом вообще уже лес нормальный, обычный, материковый. Остался маленький город. Смешно, конечно, но только в пути я пойму, как он мне был дорог. Ну а пока скорость набрав, мой поезд весело мчится. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к нему возвратиться. Маленький город, с улицами в три дома.
шепотом тополей за окном, до боли родной и знакомый. Маленький город, ты обо мне скучаешь. И в колыбели ласковых снов детство мое качаешь. Детство мое качаешь. Детство мое качаешь. В шуме и гаме больших городов я долго буду скитаться, и ты поможешь, как истинный друг, не споткнуться, не потеряться. И под небом далеких стран долго мне будешь сниться. Ну а потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к тебе возвратиться. Маленький город, маленький город, с улицами в три дома, шепотом тополей за окном, до боли родной и знакомый. Маленький город, ты обо мне скучаешь. И в колыбели ласковых снов детство мое качаешь. Остался маленький город. Смешно, конечно, но только в пути я пойму, как ты мне был дорог. Ну а пока скорость набрав, мой поезд весело мчится. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к тебе возвратиться. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к тебе возвратиться. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к тебе возвратиться. Остался маленький город. Смешно, конечно, но только в пути я пойму, как ты мне был дорог. Ну а пока скорость набрав, мой поезд весело мчится. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб к тебе возвратиться. Это потом я сорву стоп-кран и сойду, чтоб
чтоб тебе возвратиться. Это потом я сорву сто крат и сойду, чтоб тебе возвратиться. Лала просила снять адрес по улице Полярная, дом 2. Вид на лесной участок. Лала, простите, мы не смогли найти этот адрес. Что-то мы и в гугле забили, но он нам не показал этот дом. Вот мы приехали на Полярную. К сожалению, ваш дом я показать не смогу. При всем моем желании очень хотелось. Вот по этой стороне должна быть четная сторона домов, Полярная. Но ее нету. Вот вид на лесной участок. Это 11, там дальше 5. А где четная сторона, мы так и не поняли, в общем. Ой, какие здесь запахи, друзья мои. Вообще в Талнахе свой запах, конечно, особенный. И комары. Здоровые комары. Очень красиво. Красивейшее небо. Запах зелени, запах природы.